Блин, а запах, кстати, неплохо, но я уже чувствую, что я с него буду чихать. Снова чихать я не хочу, Я не хочу чихать. Можно, блин, сделать было хотя бы, чтобы было там 5, блин, объемная доля алкоголя, блин, 5%, там, 4,5, блин. Ну, какое 6,5, блин, это ж вообще, это... Блин, добавить 1,5% это уже охота крепкая, блин. Вы что, ребята, угораете? Ладно, ребят, давайте к дегустации. Запах вообще, ну, я уже чувствую эти вот нотки, что в нос дает, что буду чихать. Снова мне будет плохо, и все в таком духе. Ладно, давайте, ребят. За вас, за подписчиков.